Здорово, ребята, рад видеть вас у себя на канале. И в последнем патче нам апнули монаха, апнули ДХ, потому что пешки совсем были неиграбельные. Монаху уменьшили откат манапа, добавили чуть-чуть совсем базового урона, и поэтому якобы он должен был стать лучше. Сегодня поиграем на таком вот монахе, посмотрим, что он может. И поиграем против ДХ, которому апнули достаточно много, там темного двойника подняли. Теперь он работает лучше на фантоме, и, в принципе, вы сейчас посмотрите, как это все работает, и сделаете для себя какие-то выводы. Перед началом желаю всем приятного просмотра, кто кушает, приятного аппетита, маленькая пауза, и будем начинать. До сих пор доначишь через игру? Фатальная ошибка. Я расскажу, как это делать правильно. На официальном сайте MyGames в разделе Rush Royale существует различное количество товаров, начиная от кристаллов, пропусков, заканчивая платиной. Для наглядности объясню, что такое платина. Вот она у меня есть на аккаунте. После того, как вы покупаете платину, любой товар в этой игре встает выбор купить за обычные деньги, либо за платину. Я закупаюсь, как правило, платиной, потому что это удобнее, и всегда можно купить любое предложение, либо что-то другое, то или пропуск, или что-то так за платину. Это удобно. И бесплатным колокольчиком, который можно забирать раз в сутки. Обязательно этим пользуйтесь. Также есть лимитированная акция по колокольчикам. Это разовые покупки, которые можно забрать один раз. Для того, чтобы совершить покупку, вы выбираете любой товар. Например, это будет 1000 платины. Бонусом идет 10%. Нажимаете «Купить». Для того, чтобы поддержать меня и принять участие в розыгрыше, который проходит каждый месяц, нажимаете «Поддержать автора». Вводите мое кодовое слово «Але». Можете написать любое сообщение, которое придет мне на аккаунт. Я его увижу. После чего нажимаете сюда, выбираете платформу, с которой играете. У меня это iOS. Выбираете свой ID, нажимаете «Продолжить», после чего перекидывает вас на окно оплаты, где вы оплачиваете любым удобным для вас способом. Запускаемся в бой, и самое первое, что нам нужно, это двойная точка. Двойная точка у нас вроде бы имеется по расположению, ну, нормальное расположение, другие точки оно не руинит. Поэтому должно быть хорошо. Против нас темный ДХ с сотым Зевсом. Там 3 синергии Кобальда, как я понял. То есть все серьезно, поэтому будем пытаться как-то это все дело победить. Монах жапнутый. Чуть-чуть базового урона добавили, поэтому должен смотреться неплохо. Так, сразу перемещаем вот так. Контрзак у меня есть, поэтому сделаю вот так. И у нас уже, получается, есть крестик. Можно нажимать Зевса. Естественно, ничего не качается. Все хорошо. Поехали. Бам. И начинаем сразу же пользоваться манапами. Так, это убираем. 4-го стрелка я получаю дополнительно. Нужно найти хорошие шахты себе. Так, и одна точка Зевса все-таки будет нас немного руинить. Я надеюсь, не сильно. Это сюда. Прожимаемся. Третий монах. Третий монах. Делаем немножечко так. Бам. И по отхилу мы хилим достаточно много. 10 лямчиков мы хилим. Бам. ДХ все это сносит. ДХ там, кстати, с мечом и сетом. Никогда не играл с мечом, поэтому будет интересно посмотреть на самом деле, что это такое. Так, и давайте дальше искать шахты. Шахта одна есть, но нужно 2, чтобы все это дело, скорее всего, обузить. Так, прожимаем дальше монап. И настакиваем дальше. Так, отлично. Вынимаем отсюда троечку. В точку Зевса теоретически можно поставить просто вот такого вот первого кобальда. И пусть он там стоит, чтобы у нас ничего лишнего там не качалось. А когда нужно будет, я потом его уберу и дальше поставлю по такой аналогии. Он будет раскачиваться, и мы будем получать стаки. Короче, план нормальный. Реально хороший план. Так, на 18 секунде я нажал манап. И сейчас будем проверять, будет ли этого достаточно, чтобы он откатился перед боссами. Потому что теоретически он должен успеть откатиться. Да, он очень быстро откатывается. Так. Это сюда. На второй волне я нахиливаю 67 миллионов. Это просто огромное количество. И ДХ будет пробивать. ДХ будет пробивать, потому что там немножечко как-то странно нажался Зевс. Ну, блин, 67 миллионов. Это очень хороший показатель. На лучнице я максимум нахиливал 100, но опять же, это при идеальных факторах. Это все должно было сложиться супер хорошо. У меня опять же 2 отвратительные точки сейчас есть. Но я могу сделать вот так. Я могу сделать вот так и убрать все это дело. Тык-тык. Еще один 4-й стрелок. Нормально. Хорошая клетка. Так, бедлам, и это наш шанс.
у нас шанс того, что сейчас этого ДХ может перекрутить. 34 кобальда, у него чуть похуже ситуация. Так, по идее должно все откатиться у меня. Если я правильно нажал. Хотя нет, вот в этот раз я нажал неправильно, и у меня ничего не откатится. Да, абсолютно ничего мне не откатится. Поэтому будем дамажить без манапа. И без манапа получается 200 лямов. Ребят, без манапа на третьей волне. ДХ это задефл. Так, что дальше по планам? Дальше по планам вот это вот скормить сюда. Это засунуть сюда. Так, отлично. Стаки не теряем, 32. Огромное количество монахов летит, я даже не понимаю особо откуда это все дело. Рассчитывал я получить золотую, но золотую нам не дали. Так, 48% амулет, очень быстро он раскачивается. 52 уже. 54, 56. Ну, это слишком вкусно. Как будто бы такие вот завозные точки выпали. Все, амулет фуловый. Кобальды 79. Ну все, мы в пике, у нас 659 тысяч белого урона. Плюс Т5 монах. Нажимаем вот так. И второй крест я еще дополнительно закрываю. Поехали. 1Б будет? Да, 1,5Б. 1,5Б. Ну, ДХ справляется, но все равно очень-очень с трудом. Крайне тяжело это все убивать. Это сюда, это сюда. Наконец-то я могу скипнуть вот это вот дело, прожаться и сделать себе Т6 монаха. За счет чего я нанесу прям огромное количество урона сейчас. Теоретически. Так. Так. 64 стака. Скормлю шестерку одну, подставлю сюда единичку, как я и говорил. И сатенчик стаков есть. Раз, два. Манап сейчас тратить нельзя, потому что пойдет темный. Нужно будет дамажить все это дело без манапа. И это на самом деле очень грустно. Вот это вот огромный минус, который я заметил. Давайте. Раз, два. И посмотрите, куда улетают цифры урона. 8,3Б. ДФМ. ДХ пробивает. Минус 26 стаков, но они должны раскинуться. Темные двойники теперь у ДХ появляются на фантоме и остаются. Плюс те двойники, которые появились на фантоме, если следующие появляются еще дополнительно на боссе, то их просто огромное количество. Опять же, это прям супер большой фактор рандома, но если оно все срабатывает, оно смотрится идеально. Пока что на монахе все получается. Так, убираем еще одну единичку. Стаки летят, 70 стаков уже. Убираем еще одну единичку. Тратим дрядки. Миллион белого. Миллион белого. Если бы базовый урон не порезали, это было бы уже 2 миллиона. Поэтому это очень грустно. Просто можно было бы такое вытворять на таком монахе. 2 гроссмейстера. Сейчас я выдам весь свой урон, который только можно выдать по фантому. Раз, два. Шестая волна. Я улетаю в 30Б. Подрежем броньку. И вот осталась проблема ДХ, про которую я говорил. Так. Подрезал он, получается, им броню. Сейчас прожмется Зевс. Но, скорее всего, там что-то будет соединять. Так, а соединять там нечего. Одного он добивает. И во второго должен пойти урон. Соло-цель урон очень хороший. Плюс почистился. Повезло. Повезло. Тройные боссы, 2 вируса. Это вот просто тройные боссы. Это худшее, что может быть для ДХ. Потому что если вы хотя бы чуть-чуть на этом ДХ проседаете, то... Все, это конец. Вирус попадет, там темный договор, потому что такому ДХ очень сильно нужны стаки. Так, это меняем. Вот в этом плюс монаха со стрелком. Очень легко контролировать все это дело и не застакиваться. Я все равно почти застакался на самом деле.
Так, активируем еще дополнительно крит шанс. И let's go. Без манапа на 7-й волне мы даем 46. Прожимается Зевс, колдун будет бить. Колдун бьет, кстати, неплохо. Но посмотрите, как делится урон. Как просто разделяется урон на этой бедной пешке. Которая почти убила колдуна, когда он только вышел. Но из-за того, что за ним вышли еще 2 босса, все. Просто опять улучшение, которое ничего не дает. Да, играть стало проще, но по факту вы видите. Тройные боссы, и это конец даже при учете того, что я нахилил не слишком много. Вот как-то так, ребят. По монаху, в принципе, все прикольно. Смешной ап, но он работает. Он работает, чуть-чуть базового урона, добавили ему чуть-чуть урона. Теперь это не 500, это 553. Плюс откат, за счет отката можно быстрее фармить стаки. Поэтому монах все еще играбельный. Да, он не такой сильный, как раньше, но играть им можно. И вот особенно со стрелком абузить стаки, абузить кобальдов, вы очень быстро можете выйти на хороший урон. На тройных боссах приходится иногда не жать манапы, это огромный минус, потому что хочется вжать манап фантому, чтобы нахилить ему как можно больше здоровья, но ты понимаешь, что там первым идет темный священник, если он пойдет тебе в основного, ты просто закончишься. Поэтому иногда, конечно, приходится не жать его, и за счет чего ты можешь иногда и проигрывать. Но по ДХ, в принципе, что бы ты ни делал, как бы ты ни играл, если соперник понимает, что делать, этого ДХ просто максимально легко закончить. Даже на таком крите, на такой прокачке, вы просто поймите, что это вот, ну, самый сильный ДХ, который только может быть с 3 синергиями Кобальда, и даже так урона не хватает, потому что он распределяется между боссами. Поэтому, когда эту механику идиотскую уберут, эта механика работала раньше. Теперь эта механика не работает, она никому не нужна. Сделайте урон в соло-цель, эта пешка будет имбой. Она реально будет супер комфортной, приятной, и на ней будет приятно играть. Монах норм, ДХ говно. Вот такие вот маленькие у нас выводы. За 7 волн получилось закончить. Я думаю, если немного повезло, можно было бы, наверное, закончить и за 6. На этом у меня все, друзья. Всем огромное спасибо за просмотр. Подписывайтесь на этот канал, хоть он и временный, пока у меня основной в бане. Лучше подписывайтесь на ТГшку, чтобы не терять связь, потому что там все уведомления, все новости. Там потом будут видео с основного канала и стримы, соответственно, на Твиче. Всех обнял, всем пока. Put my heart in your hands, and it came back round.